Володимир Николаевич. Завершился 26-й чемпионат. Подсумуйте результаты с поставленными задачами. Ну, если так говорить коротко, сезон, я считаю, провели хороший. Очень даже хороший. В Кубке дошли очень далеко и, так скажем, дали отличный бой флагману нашего футбола Динамо Киев было бы немножко больше удачи, я думаю, что могли и Киев пройти. Я не хочу там, конечно, там, ну, по игре было, так, в общем-то, очень такая боевая игра была. То, что касается чемпионата, то, что касается чемпионата, ну, повторюсь, что такие ключевые игры, где это вот Болоне мы проиграли на 89-й минуте, команда по нашим воротам не сделала ни одного удара. Мы полностью контролировали ход игры. Выигрывали, и как, ну, какое-то непонятное что-то произошло, 2-1 проиграли. Ну, добавьте эти три очка, там, можно говорить, там, вспоминать, но не хочется это вспоминать. Потому что в любом чемпионате, в любой команде есть э, как аномальные какие-то игры, хорошие игры, ну и какие-то такие плохие игры. Я считаю, что ни за одну игру, которую мы сыграли, мне как тренеру не стыдно, даже в играх, где мы проиграли. Я помню ту игру, когда мы проиграли здесь в Кали, они нам забили с пенальти, но мы с их ворот не вылазили, понимаете. Бывает такое, что мяч не лезет, там еще что-то, такие вот такие моменты. Так могу только вспомнить, одна игра, это Арсенал Киев на выезде, когда мы проиграли 2-0. Да, вот там вот мне как бы игра не понравилась. Ну там была определенная ситуация. Мы в день игры поехали, там были нюансы. Поэтому больше этого этих ошибок не повторяли. И на каждую игру уже выезжали за, за день. Поэтому дорога, конечно, наши дороги украинские. Вы знаете, как тяжело по ним ездить, это катастрофа. Ну а <сEe> <сEe> что еще хотелось бы отметить? Вообще весь коллектив хотелось бы отметить, э -э дружная команда она могла бы еще горы перевернуть, если бы все у нас так и шло, то есть я думаю, могло бы быть еще намного лучше, потому что от сезона к сезону мы прибавляем, это по игре видно, даже не по результату, а по игре. Ну и можно отметить то, что больше двух голов нам никто не забил. То есть за весь чемпионат вообще нам четыре команды или пять забило больше два гола. Я не говорю там больше двух. Поэтому это тоже очень хороший показатель. И забили мы немало. Ну, все, в общем-то, сбалансировано и только шло к прогрессу. Вы задоволены результатом по закичению? Да, задоволены. За ну, встречей с какими суперниками, на вашу думку, вицепциювали картину турнирной таблицы? Ну, я только и... что это говорил, я думаю, этот вопрос уже был, я уже затрагивал Оболонь, арсенал, скала, то есть это те моменты, где мы... До були більше батьків. Хто із гравців по завершенні чемпіонату залишає команду? Є такі гравці, що продовжують контракт з клубом, або сам клуб ініціював розрив. Або не Но на сегодняшний день я не могу э, говорить эту информацию по той простой причине, что с многими игроками ведутся переговоры. Они в стадии разговоров. Да, контрактов у нас очень много закончилось в этом году. 15 контрактов закончилось. Но половина из ребят уже подписали эти контракты. Есть варианты, есть спрос на наших футболистов. Естественно, сейчас э, э, радует, что этот спрос выше лиги. То есть, как бы и ну, будем смотреть, как будет развиваться ситуация. Мне бы, конечно, хотелось, чтобы осталось максимальное количество этих футболистов, которые у нас были, потому что они э, ну, привыкли уже к нашим нагрузкам, к нашим требованиям. Вот заметьте, в этом сезоне уже ни одного человека травмировано. К концу сезона. То есть это уже говорит о том, что организм адаптировался к нагрузкам и ко всем требованиям, поэтому новому человеку, конечно, даже мастеровитому тяжело вливаться всегда в новый коллектив, проходит э, процесс адаптации, на это уходят иногда даже месяцы. Поэтому... Когда команда выходит из отпуска? Э, ориентировочно, ориентировочно, 19 июня, но это опять же ориентировочно, тому що ще не утверджен план, точний план, графік, когда начина когда стартует э, перве лі. Які плани щодо підготовки до нового чемпіонату? Вже є конкретний графік проведення ось було тренувальних зборів, які спаринги заплановано? Ну ми збираємося за 24 дня до чемпіонату буде два збори по 12 днів. там по 11 дней, чтобы там хоть один выходной был у ребят. Естественно, уже есть предварительные договоренности с соседями сыграть, там, в Полтава, Сумы. То есть, как всегда, мы в таком ключе готовимся. У нас тут футбольный регион, то есть, тут 100 километров вправо-влево, на юг, на восток, везде есть команды. Кто-то к нам приедет, к кому-то мы поедем. Это сейчас не зима, сейчас намного проще готовиться на зеленом поле, поэтому не надо в Турцию лететь, тут все хорошо. Скажите, будь если это возможно, кого из потенциальных новичков мы сможем побачить? Ну, список очень большой. Я вам скажу, что список очень большой, потому что мы не знаем, кто останется в нефтянике, поэтому уже есть наметки на ребят, которые... Эта работа ведется, поверьте, она ведется и... Опять же, просто так в нефтяник не попадает. Здесь все ребята обучены, отобраны. Поэтому будем смотреть. Спасибо, Владимир Николаевич.